Все у нас такое беленькое, солнечное. Сеня вечно шастает зачем-то по сугробам. Видимо, прощается со снегом. У меня такое ощущение. Но реально, мы вышли из подъезда, и он прям буквально через 2 минуты сразу полез в сугроб. Я прям прифигела вообще. Эта собака когда-то ненавидела снег. Просто. Сень, мы идем дальше. Мы не останавливаемся здесь. Вот. Смотрите, как у нас все беленькое, солнечное. Прекрасно вообще. А еще этот засранец сначала тявкал во сне, чем меня разбудил. Видимо, ему что-то снилось. Вот. А потом храпел, чем не давал мне уснуть. Не представляете, как храпит этот пес. Мне пришлось его будить в итоге. Сказать: Сень, может, ты заткнешься наконец-то, время 2 часа ночи. Ты тут храп устроил. Вот такой вот у нас веселый пацан.